Ну і до справ некарних, хоча хто знає, як все обернеться. І про те, що ми анонсували стежимо за цією темою. це Ну, ці суди навколо мерського крісла у сєвєродонецьку. Сьогодні відбувся черговий раунд. Було прононсовано, що саме сьогодні все має вирішитися, і а, хтось а, чи то повер... повернеться безпосередньо на своє місце. Те, хто Валентин Казаков, а, чи не повернеться, а, чи якісь інші будуть обставини, і саме сьогодні був отой той час ще, але не сталося. Чому говоримо із наступним нашим гостем Ігорем Слєсарєвим, адвокатом адвокатом голови міста Сєвєродонецьк Валентина Казакова. Доброго вечора. Добрий вечір. що сьогодні було на суді, і як безпосередньо сталося таким чином, що перебуваючи, ми постійно тримаємо руку на пульсі цієї теми. Ми знали, що 24 число буде остаточне рішення, і вже наступного дня мав за вашими словами і за багатьма юридичними нормами, мав прийти Валентин Казаков до Свірнської міськради, але не сталося чому. Ну, если бы действительно сегодня было бы решение, то он уже сегодня бы приступил бы к обязанностям своим полномочиям. Не случилось, потому что, как обычно, явно неуважение к суду со стороны представителей так званой власти в лице пригибы. Своего представителя они не направили на судебное заседание, но это в принципе не стало причиной, хотя было ходатайство об отложении в связи с тем, что там их представитель где-то на сессиях, однако суд не взял этого внимания, потому что у них есть свой юридический отдел и они могли любого другого юриста туда направить. В принципе, началось судебное рассмотрение, я дал все необходимые пояснения, мы исследовали доказательства, но помимо того, что они не прислали своего представителя, Пригеба, точнее, Северненский городской совет не выполнил определение суда. То есть при открытии производства суд обязал Северненский городской совет предоставить ряд документов по данному делу. Северненский городской совет умышленно не предоставил данные документы и без них как бы суд взял время на перерыв, чтобы дать возможность повторно их истребовать, потому что целью всестороннего, полного и объективного рассмотрения дела суд посчитал за необходимым их исследовать. Если же их повторно они не предоставят, то я думаю суд, скорее всего, уже 31 рассмотрит, потому что по данной категории дел обязанность доказывания лежит именно на ответчике. Тось не на ЄС, а на Твітчике. Ну ви, будь ласка, проясніть цю ситуацію. Не надали документи з міськвиконкому, а, і от 31-го мають надати. Ну принесуть вони 31-го, суд знову візьме тайм-аут і буде розглядати. Я думаю, тайм аута не буде. Я вам хочу пояснити моє бачення, чому такі дії со сторони були городського совета. Головна причина, чому вони переложили всіх зусиль, щоб сьогодні не було рішення, це день города. Потому что пребывание 100 дней на власти, то есть, ну, если вы посмотрите, что, что сделала так званая власть Пригеба, Будков, то увидите, что ничего не сделали. Кроме того, что они постоянно где-то пиарятся, реальных действий никаких нет. Я думаю, главное подтверждение это сегодняшнее э, выступление губернатора. Где он сказал, что политические амбиции, место власти, не просто зашкаливают. В город реально не готов праздновать Дня города и реально в городе ничего не делается. Поэтому они не могли себе позволить, чтобы э, на празднование Дня города появился Валентин Казаков. Они уже подготовились в свой план действий, в свои пиар-акции, но они же будут сейчас говорить, смотрите, каким мы хорошим, мы за бюджетные деньги такой праздник сделали. Никто не мог, а мы впервые за годы независимости или еще более за день существования города осуществили такой праздник. Поэтому пиар, э, пригебы всей этой компании – это главная причина, почему сегодня не рассмотрелось дело. Ну, наш номер живого ефіру 050-210-08-98, Раз по раз нагадуємо, тому що нас не лишень бачать, а ще й чують. Тож, ну бажано, шановні телеглядачі, якщо є постійні наші глядачі у Сівернецько, по всій українській Луганщині, по той бік лінії розмежування, щоб той номер був у вас у телефонній книзі, так буде простіше і легше знайти. День города. Он уже в субботу на этих выходных. И апелляция не прошла. А следующий раунд, если можно так сказать, судебный процесс уже после праздников. Как будет себя чувствовать город на этих выходных и что дальше? Очень хороший вопрос, что дальше. То есть я вижу, что в данной ситуации есть два выхода. Первый, либо определенные люди с оппозиционного блока снимают себя корону, и садятся за круглый стол со всеми демократическими силами, со всеми фракциями, и действительно переходят к конструктивному диалогу, то есть то, что предлагали демократические силы в декабре месяце, либо, если же они не идут на такой шаг, то это только перевыборы. То есть, как мне известно, на сегодняшний день вроде бы как бы определенные шаги к диалогу начались. Получится, не получится, вопрос. Но если 31 мая диалога не будет, то, возможно, уже прям после судебного оглашения... Валентина Казаков підпише подання про розпуск Городського Совета на ім'я Верховної Ради України. А як бути, тому що от була, був такий вкид інформаційний знову ж таки від одного з сєверодонецьких ресурсів про те, що от сьогодні скликалася позачергова сесія, ну, ми вже знаємо, що вона скликалася для того, щоб звернутися до президента, до найвищої, скажімо так, влади в країні, і попрохати передати Сєвєродонецький. Свердецьку ТЕЦ у, кому, у комунальну власність, тобто місту, у міську власність. Ну, це так трапилося. А, а до цього анонсувалося ще вчора. Усі думали, що це е, спеціально до цього рішення суду, котре мало б сьогодні бути і повернути казаково, щоб знову зібратися і знову його усунути. А потім, ну, продовжити ось цю юридичну. Ну, главное то, что они сегодня приняли, это даже не Северодневская отец. Это обращение к тем же самым высоко, высокопоставленным чиновникам о том, что Шахов, Самарский, Слесарев мешает им работать. Действительно, сегодня было принято решение на имя письмо на имя Авакова, Луценко, президента, о том, что вот мы три человека, оказывается, мы в городе не даем им ремонтировать дороги, ремонтировать крыши, заниматься иным благоустройством города. Но ну, это просто уже до такой степени смешно, что уже довольно-таки не хочется смеяться. А касаемо того, действительно, согласно их плана действий, если сегодня бы Валентина Казакова восстановили в должности, то они бы с голоса могли внести вопрос в повестку дня о повторном его увольнении. И пока бы я сюда бы ехал бы с решением суда, они приняли бы соответствующее решение, что он уже повторно опять снова не городской головой. И снова потребно было идти до суда. Совершенно верно. Ну, а І про який діалог йдеться на, на ґрунті, чого може е, діалог розпочатися, сісти за круглий стіл, тому що от останнім часом е, при зміні керівництва в області е, було певне потепління, і ті ж е, представники Обласна власть йшла на діалог з місцем городською властю, була А ті представники місцевої влади. Казали, та давайте ми сядемо все в нас, гаразд, все в нас добре з вами, е, з іншими представниками. Ну скажімо так тих, хто не сприймає тих, хто зараз біля керма. На якому ґрунті може бути діалог? На якій підставі? Що може об'єднувати? Що от буде це зернятко? Примеру, зарядку? я все-таки сподіваюся, що от наш пікет обласної прокуратури дав определений ефект. Діла возобновились, іде зараз дуже плотне розслідування. Мене, наприклад, кожен день по трьом, по чотирьом головним ділам допитують. І я сподіваюся, що, дійсно, можливо, вони одумаються, тех, кто сейчас у власти, и поймут, что нужно садиться в стол переговоров. Во-вторых, -во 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 сегодня уже конец мая. Это тот период, когда уже э во все времена в городе кипела работа. То есть подготовка к, к осеннему, к зимнему периоду, ремонт дорог и так далее. На сегодняшний день в городе ничего не делается. Фактически, ни, как мне известно, в госказначействе не лежит ни одного договора на выполнение определенных работ. Ну, одна из причин, я уже озвучил ее в данной студии, это требования об откатах и так далее. То есть на сегодняшний день никто не хочет работать. То есть условия э, работы э, с бюджетом поставлены такие, что просто субъекты хозяйственной деятельности отказываются работать. Поэтому такая причина, такая ситуация сейчас в городе, действительно, ситуация плачевная. И если в ближайшие месяц-два не начнутся положительные сдвиги, у меня очень плохие ощущения касаемо ситуации в городе на декабрь месяц. Ну, то зрозуміло. І завжди виникає питання розумне, що завжди у Сєвєродонецьку, до війни мається на увазі. До війни у Сєвєродонецьку, місце мала інтелігенція, що працювала на Азоті, котрий працював. Тобто, керівники Азоту це були ну, такі лідери, лідери думок, містоутворюючі підприємства. Зараз Азот мовчить, що буде з азотом, на ваш погляд. Я все таки надію, що. губернатор, и если все нормально, городская власть начнет работать, она сможет отстоять права и интересы данного предприятия, права и интересы города, потому что это бюджетно-образующее предприятие, но действительно от жизни данного предприятия зависит жизнедеятельность всего города. Поэтому это также сам один повод объединиться депутатов вокруг этой идеи и действительно приложить всех усилий для того, чтобы не просто сохранить азот, а чтобы данное предприятие развивалось, создавались бюджетные рабочие места и были соответствующие бюджетные числения в бюджет Ну, нехай дякуємо вам, дякуємо пане Ігорю за те, що прийшли у студію як завжди, висловилося чітко, лаконічно, і те, що буде, тому що ну, насправді дуже цікаво, цікаві різні точки зору, шановні сіверодончани. дякуємо, скажімо так, вам за те, що і ви так само небайдужі, і так само реагуєте. Пишете у Фейсбуку і долучайтеся до цієї теми.